Этим утром в Киеве неизвестных захватили центральный офис соцпартии. В окружении главы социалистов Николая Рудьковского говорят, за этим стоит его предшественник. Кто он и так ли это разбиралась Ирина Романова. Сейчас вход в центральный офис соцпартии заблокирован этим вузом. Он появился здесь сегодня утром, после того, как в здание вошли неизвестные и попросили сотрудников покинуть помещение. Завхоз Владимир Коваль пришел на работу пол восьмого, а спустя полчаса появились люди в камуфляже. Ну, где-то человек десять. С охранной фирмы предъявили документы, там подписи у и печать, ну, по закону, и сказали, что теперь мы будем это офис охранять. Попасть в офис не могут не только сотрудники, но и мы. Дверь закрыта. Мы не захопливали подписанный договор у нас с темпом. Почему вы выгнали всех противников в офис? Он мне не курительного Петр Устенко возглавлял соцпартию с апреля 2012-го. В конце прошлого года его сменил на этом посту Николай Рудьковский. Устенко уверен, незаконно. Незаконным он считает и недавний съезд СПУ. На нем с подачи Рудьковского внесли изменения в устав партии. На тихом, на первый взгляд мероприятии события развивались, как в настоящем боевике. Внутри здания ЦИК, которое арендовали социалисты, выставили несколько кордонов вооруженной охраны. Делегаты прорывались на съезд буквально с боем. Все это уверенно выкладывается. Кружение Ручковского организовал Устенко, как и захват офиса. В соответствии с доминиусом я являюсь главой партии. Решение в соответствии с решением еще 18-го заседания. Я в тот час его не изменяю. Не может. Змиритись з новим вибором колективу соціалістичної партії. Ми не маємо абсолютно ніякого уявлення, що там відбувається всередині, чи палять документи, чи, чи комп'ютерну базу нижче. Весь сербор за будущих парламентських виборів у вірянцям Рудьковського среднієвих партій СПУ може стати реальною альтернативою КПУ. Учитуває стремительне падіння рейтингу комуністів. Блукають якісь незрозумілі гроші, з незрозуміло якої можливості. Можливо навіть і держави і цю партію є така, є такі догадки в нашому колективі, що хочуть просто купити, а можливо, вже і продали. Тим временем існене з офісу співробітники пішли в міліцію писати заявлення о захваті. Там пообіщає за сутки, відкриють уголовне производство ірина Романова, Владімір Самченко. Подробності телеканал інтер.